доклад Соболеву Алексею Владимировичу, доктору медицинских наук, профессору, главному аллергологу в Северо-Западном федеральном округе России и главному аллергологу в Ленинградской области. Пожалуйста. Уважаемый президиум, уважаемые коллеги, вот такая интересная тема, как кашель. Кашель происходит от латинского слова «туссис». Вы помните, с детства все лекарства было пертусин, да? Это сейчас появилось огромное количество различных препаратов. Рефлекторная, защитно-приспособительная реакция организма, направленная на выведение из дыхательных путей инородных веществ или патологически измененного трахеобронхиального секрета. И кашель появляется только тогда, когда вот этот скалаторный механизм перестает справляться со своей функцией. Потому что обычная санация бронхиального дерева осуществляется работой ресничек мерцательной эпителия мукоцилиарным клиренсом и перистальтикой мелких бронхов. И вот физиологический кашлевой рефлекс формируется ребенка к концу 3-го месяца. При этом слизисто-отделяемая трахеи бронхов образуется в нормальном количестве уже к моменту рождения ребенка. И вот в первые 2-3 месяца жизни преобладает чихание, при котором выводится слизь и все инородные частицы. Поэтому появление кашля у новорожденного ребенка и детей первых 3 месяцев жизни рассматривается как признак серьезной патологии со стороны легких, как правило, врожденного характера. И вот при болезнях органов дыхания характер и интенсивность кашля зависят от преимуществ зоны поражения, то есть от той зоны, откуда инициируется кашлевой рефлекс. Он может инициироваться за счет стимуляции нервных окончаний ротовой полости, полости носа, околоносовых пазух, гортани, голосовых связок, глотки, наружного слухового прохода, евстахиевой трубы и бифуркации, мест деления бронхов, плевры, перикарда, диафрагмы, дистальной части пищевода и желудка. И вот этим объясняется и сложность диагностики причин кашля, и подбора терапии. Причем очень часто от 18 до 62% кашель является многофакторным состоянием. Причин кашля очень много, их насчитывается более 50. Если говорить точно, 53 причины кашля. Это может быть факторы, которые вызывают раздражение рецепторного аппарата слизистой оболочки респираторного тракта. В первую очередь инфекционно-воспалительные заболевания верхних и нижних дыхательных путей, аллергическое воспаление, ирритантное раздражение различными химическими веществами. Это большая группа факторов связана с обструкцией дыхательных путей. И в настоящее время известно более 100 причин развития бронхообструктивного синдрома у детей раннего возраста. Отдельную группу составляют факторы, связанные с аспирацией в дыхательные пути жидкости или твердых инородных тел. Группа факторов связана с раздражением рецепторов костальной париетальной плевры, раздражением рецепторного аппарата медиастинального комплекса или вызванных сдавлением дыхательных путей извне. Это могут быть увеличенное узлосредостение, аневризма аорты и некоторые другие. У детей, которые впервые начинают лечиться ингибитором МПФ, тоже может возникнуть сухой кашель, который исчезает сразу после прекращения приема препарата. Существует также привычный или нейрогенный кашель, или называют еще ларингоневроз. И вот у детей первых месяцев жизни имеются в виду обязательно возможная аномалия развития. Это трахеопищеводный свищ, расщелина твердого неба, гортани, а также исключается аспирация пищи. Иногда правильно и полно собранный анамнез позволяет поставить диагноз, не прибегая к дополнительному обследованию. Кашель появился на фоне полного здоровья, после ОРВИ, завершения иммунизации против коклюша или время после последней прививки. У меня была пациентка, правда пожилая женщина, которая говорила по телефону и начинала кашлять. Прекращала, говорит, по телефону, кашель прекращался. Оказалось, что причиной была серная пробка. У 2% пациентов кашлевые рецепторы располагаются в наружном слуховом проходе. И когда она говорила, плохо слышала, трубку прижимала сильнее, вызывала раздражение кашлевых рецепторов, появлялся кашель. Пробку удалили, кашель прекратился. Это к тому, что важно очень точно собрать жалобы и анамнез. При сохраняющем кашле у детей более 3 недель целесообразным является серологическое исследование крови для исключения микоплазменной, хламидийной,
коклюшной, пневмоцистной инфекции и глистной инвазии, в частности аскаридоза. Кашель может появиться во время пубертатного периода и быть единственным симптомом мутационной дисфонии. Это особенно касается девочек-подростков. И вот очень часто этот вопрос, как можно уменьшить вот эту дисфонию голоса. Есть такой препарат Гомеовокс, обратите внимание, он действует с первых дней, улучшает качество голоса с первых дней терапии, ускоряет восстановление голоса, эффективен при дисфониях, вызванных различными причинами. Причем идет улучшение качества голоса буквально с первых дней терапии, и максимальный пик уже начинает на 3-й день по сравнению с теми пациентами, которые не принимали Гомеовокс. Редкими причинами кашля у детей являются муковисцидоз, врожденные анатомические бронхолегочные аномалии, первичная цилиарная дискинезия и народное тело бронхов. Острый кашель, он, как правило, связан в первую очередь с вирусными инфекциями верхних и нижних дыхательных путей. В первые дни болезни кашель, как правило, непродуктивный, но значительно нарушает активность, сон пациентов. Среди вариантов подострого кашля, это кашель, который длится от 4 до 8 недель, выделяет постинфекционный кашель, то есть острый кашель, который не долечили, или кашель, связанный с персистенцией внутриклеточных возбудителей. Это касается хламидийной микоплазменной инфекции. Возможной причиной подострого кашля может быть коклюшная инфекция. Отдельное место занимает синусит у детей. Диагностировать синусит у детей труднее, чем у взрослых. Это связано с тем, что у них не всегда удается собрать достаточно подробный анамнез, выявить малые атипичные признаки синусита, но наиболее распространенные жалобы при синусите у детей – это кашель, ринорея и заложенность носа. Психогенный кашель – это чаще девочки-подростки, старше 5 лет. Он составляет до 10% от общего числа детей с хроническим кашлем. Может сопровождаться различными звуковыми феноменами. Его описывают как лающий кашель, как гусиный крик. Но психогенный кашель никогда не возникает во сне, исчезает во время игры или при приеме пищи, или просто при отвлечении ребенка. Медикаментозная терапия кашля зависит непосредственно от установленного диагноза. И вот основа лечения кашля, пожалуй, как и всех других заболеваний, это выяснение его причины, то есть правильно поставленный диагноз. И вот кашель может быть связан с респираторным трактом, то есть кашель может быть легочным или внелегочным. На первом месте, безусловно, стоят инфекционные патологии, вирусная инфекция. Второе место занимает аллергические заболевания, причем аллергики наиболее часто подвержены вирусным инфекциям. Это связано с тем, что при наличии дисбаланса TH1 и TH2 клеток у них наблюдается снижение интерферона гамма и снижение секреторного иммуноглобулина А на слизистых. И вот кроме этиотропного патогенетического лечения основного заболевания, параллельно проводится симптоматическая терапия, которая может быть противокашлевой или отхаркивающей. И вот достаточно много современных препаратов. И вот есть такой современный препарат компании Биорон, это Стадаль. Он непосредственно влияет на механизм развития кашля и оказывает одновременно противовоспалительное, противомикробные и противокашлевое действие. Обычно препараты противокашлевые делятся на препараты центрального действия, которые действуют на центр кашлевой, который в продолговатом мозге, или кашлевые рецепторы, которые расположены в периферических бронхах. Причем количество рецепторов бронхиального дерева уменьшается постепенно уменьшению диаметра. В легочной паренхиме кашлевых рецепторов нет, поэтому пневмония может протекать без кашля. И вот было проведено многоцентровое наблюдательное исследование применения препарата Стадаль у детей от 2 до 7 лет с кашлем на фоне ОРВИ с участием более 1000 детей. Это дети от 2 до 7 лет. Препарат применялся по 5 мл 3-5 раз в сутки с первых дней заболевания. И, как показали исследования, Стадаль облегчал кашель уже к 3-му дню и сокращал сроки лечения кашля до 1 недели у 98% детей. Вот оценка выраженности кашля к 7-му дню лечения. 98% выздоровели. Это очень хороший показатель. А здесь рядышком показана динамика выраженности дневного и ночного кашля. Особое внимание обращают на пациентов с ночным кашлем. Если ребенок или взрослый кашляет ночью, обязательно надо исключить наличие бронхиальной астмы. Особенно на фоне вирусных, простудных заболеваний.
И вот назначение препарата Стадаль в первые дни возникновения кашля при респираторных вирусных инфекциях сокращает сроки его лечения с 3 до 1 недели. К 7-му дню лечения 98% детей выздоровели. Этим детям разрешено было посещать организованные детские коллективы. Препарат оказывает противовоспалительное, противомикробное, противокашлевое действие за счет входящих в состав его компонентов. Это, как правило, различные растительные компоненты. Препятствует распространению воспаления по дыхательным путям. Разрешен к применению в любом возрасте и сочетается с другими лекарственными препаратами. У детей он назначается по 5 мл 3-5 раз в сутки, взрослым пациентам по 15 мл. Уникальный препарат энгосалин. Мы тоже используем его в клинической практике. И в его составе есть натрий гиалуронат. И вот применение этого препарата в значительной степени сокращает лекарственную нагрузку на организм ребенка. Вот эта соль, и натрий хлор, и гиалуроновая кислота – это компоненты, которые естественно присутствуют в организме человека. Не содержат консервантов, стерильный раствор. И включение в терапию острого бронхита у детей в качестве муколитического препарата энгосалина 3% позволило сократить симптомы к 7-му дню заболевания. На 84% уменьшился кашель, на 86% улучшилась аускультативная конжктива, на 89% сократились проявления ринита. Включение в терапию острого бронхита в качестве муколитического средства энгосалина позволило к 7-му дню болезни свести к минимуму динамику кашля согласно дневникам пациентов. А вот 7% гипертонический раствор еще оказывает выраженный бактерицидный эффект, в том числе на псевдомонус аэрugиноза в биопленках. И препарат назначается в течение 5 дней, 2 раза в день, по 1 ампуле, 5 мл раствора ингаляционно. Особое внимание обращают на пациентов с аллергическими заболеваниями. Вот мы когда берем мазочки из носа у пациентов на цитологию, мы обязательно смотрим, что там есть. Призматически измененный вакулизированный эпителий, включен или нет. Есть ли там эозинофилы, как признак аллергического воспаления. Причем очень важно, чтобы врач-лаборант подсчитал процентное содержание эозинофилов, 20% или больше. Это будет отличать аллергический ринит от неаллергического ринита с эозинофильным синдромом, или это локальный аллергический ринит, при котором не работают антигистаминные препараты. И если признаки есть вирусной инфекции, мы очень часто назначаем препарат с интерфероном альфа-2b. Это вам всем известный аллергоферон. Вот Ольга Ивановна уже говорила об этих препаратах, что он в значительной степени включает не только интерферон альфа-2, но там есть еще и лоротадин, который оказывает хороший антигистаминный эффект. Ну, если это вирусная инфекция, то, конечно, работает и препарат глипферон. В период разгара, когда идет интоксикация, назначаются различные сорбенты. И вот есть такой БАД, это Зостерин Ультра, но особенно 60%, который может назначаться, правда, детям только с 3 лет, но у него свойства гемосорс. Мы тоже широко используем его в клинической практике. Что важно запомнить, что хронический кашель является многофакторным состоянием, от 18 до 62%. Оценить значение каждого фактора бывает очень трудно. Бывает наличие бронхиальной астмы, бывает вот этот синдром глоточного затека, когда стекает по задней стенке глотки, может быть гастроэзофагальный рефлюкс, причем когда идет гастроэзофагальный рефлюкс, диагноз зачастую ставится очень поздно, потому что, как правило, противокашлевые, откаркивающие препараты не помогают. И вот даже установление возможных причин кашля в большинстве случаев не дает возможности предсказать ответ на результаты этиопатогенетического лечения хронического кашля. Кашель лечить крайне сложно. Он как начался, бывает, так сам по себе и проходит, несмотря вот на такую терапию. Поэтому всегда говорят, что врач видит то, что знает. Поэтому очень грамотно, что проводятся вот такие конференции, где можно поделиться своим опытом с докторами, и это повысит качество медицинской службы. Благодарю вас за внимание. Спасибо. Спасибо большое за прекрасный доклад. Пожалуйста, есть вопросы? Нет вопросов. Спасибо. Спасибо. Пожалуйста, глубоко уважаемые коллеги, значит, у нас с вами по программе перерыв, но кто желает выступить, обсудить, поделиться своими
суждениями, мнениями. Пожалуйста. Стадаль. Пусть кашель проходит скорее. При появлении кашля сразу Стадаль. Благодаря 10 активным компонентам Стадаль может сократить срок выздоровления от кашля с 3 недель до 1. Стадаль. Кашлеукорачиватель номер 1 в России. Стадаль. Пусть кашель проходит скорее. При появлении кашля сразу Стадаль. Благодаря 10 активным компонентам Стадаль может сократить срок выздоровления от кашля с 3 недель до 1. Стадаль. Кашлеукорачиватель номер 1 в России.